Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармошки, баяна, хорошей доброй песни. Сегодня в эфире наша очередная передача «Искры камина по письмам». Здравствуйте. И сегодня мы нашу передачу начнем с письма отзыва на предыдущую передачу с дуэтом «Мама». Нам пишет из Нязепетровска Артемова Валентина Ивановна. Сегодня, 13 мая 2017 года, я не смогла отойти от телевизора. Кто эти парни, которые так растрогали моего мужа и меня? Она имеет в виду дуэт «Мама». Еще интересное письмо. Здравствуйте, зажигатели передачи «Искры камина». Пишу вам из Магнитогорска, бывшая Челябинка. Прошу поздравить с днем рождения моих подруг. 26 мая у Постоноговой Веры Александровны 79 лет, а 29 мая у Маховой Зои Ивановны 80 лет. Мы вместе жили в поселке Хутор-Миас. Подкорытова Мария Акинтьевна. Дорогая передача, мы, участники литературного чтения «Город Чебаркуль», хотим поздравить с юбилеем Лобачеву Галину Арсентьевну. Здравствуйте, ведущие передачи. Очень просим вас поздравить с 40-летием свадьбы дорогих родителей Пикус Виктора Александровича и Лилию Бертгольдовну. Сын Алексей, сноха Ирина, внучки Дарья и Елена. Еще одно письмо. Дорогая передача «Искры камина», пишет вам Чернов Николай Иванович. Мне 75 лет, а моей супруге 28 мая исполнилось 76 лет. Я хочу поздравить ее хорошей песней, а также и Тамару Михайловну Базыльникову. Она, как и я, участвует в хоре «Славянка». Моя супруга сейчас является председателем Совета ветеранов в поселке Новогорный и пробивает, чтобы поставили памятник участникам Великой Отечественной войны. Я думаю, что мы этого добьемся. К моим поздравлениям присоединяется семья Жуковых, дочь Татьяна Николаевна и наши внуки Сергей Владимирович и Дарья Владимировна, и ее муж Паша. Кто утром раньше всех встает, готовит нам оладушки и ласково так назовет: эх вы мои косатушки, кто ночки темные не спал у твоей кроватушки. Вы догадались все уже, это наши бабушки. Ну как, на Украине мы жили, родители в Винницкой области. Все крестьяне были. Вообще такие работящие и талантливые. Каникулы или праздники, мы в гости едем к бабушкам. У них всегда теплее, вкусней, скучали по ладушкам. Сковорода вдруг зашкварчит, тебя притянет, как магнит, а запах, ой, какой стоит, мой руки бабушка твердит. Я так всегда говорю. Кто молодым не был, тот дурным не был. Реально. Это баба Нина. Куда денешься? Все перенесла, все пережила. Наверное, согнула меня так. Платок и старенький халат, в ходьбе помощник палочка. Добром глаза ее горят, и каждый внук ей лапочка. Как не приедешь в гости к ней, у ней всегда оладушки. Остался в житие навсегда у доброй, милой бабушки. Мы с каждым годом все взрослей, уж не играем в ладушки, но в жизни не встречал вкусней оладушек от бабушки. Хочу я в детство на денек, хочу я снова к бабушке. Но только лишь теперь во сне увижу те оладушки. Но только лишь теперь во сне
Я обниму вас, бабушки. Как жаль, что только лишь во сне я к вам приеду, бабушки, бабушки. А вот это сообщение пришло в социальные сети, я его зачитаю. Значит, Галина Печкова Никитина просит поздравить свою сестру Андрющенко Людмилу Андреевну, проживающую в селе Рощинское Северо-Казахстанской области. 30 мая ей исполняется 55 лет. Пишет вам с большой просьбой поздравить наших дорогих родных Сычевых Григория Михайловича и Любовь Александровну с рубиновой свадьбой. 10 июня 40 лет, как они вместе и живут в поселке Увелка. Еще в июне у нашей сестры праздник – День медицинского работника. 37 лет она отработала медсестрой. И просим исполнить песню «Никто тебя не любит так, как я». А вот пишет нам семья Милованкиных. 3 июня у нашего папы, дедушки, прадедушки Милованкина Василия Федоровича из села Уйское юбилей, и ему исполняется 70 лет. Передаю большой привет и благодарность передаче «Искры камина» от наших любимых бабушки и дедушки, которые этой зимой праздновали 55 лет совместной жизни, чем мы, внуки, очень горды. И хочу поделиться с вами радостью и попросить поздравить нашего любимого и самого лучшего, единственного дедушку Владимира Петровича Соколкина. Ему исполнилось 80 лет. А в следующем письме просят поздравить дорогого и любимого Юрия Петровича Бойцова, папу, дедушку, прадеда с юбилеем 80-летием. Жена, дочери, внук и правнук желают ему крепкого здоровья и долгих лет жизни. А главное, никогда не унывать. Сестры Ираида и Анна и их дети из поселка Аргаяш и города Челябинска поздравляют дорогого, единственного, любимого брата и дядю Агеева Геннадия Григорьевича с юбилеем 80-летием и просят исполнить песню «Никто тебя не любит так, как я». Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя, ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но кто тебе сказал, что нынче осень и золотые листья на земле? Ну кто тебе сказал, что ровно в осень я не приду, любимая, к тебе? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот стою в вагоне у окна, а за окном чужая сторона. И вспомнил я тогда твои глаза, любимая, хорошая моя. Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот опять много писем с просьбой поздравить юбиляров песней в исполнении Виктора Холина и Светланы. Мы, Доровская Тамара Степановна, Абрамова Елена Васильевна, живем в селе Селезян Еткульского района.
Хотим через вашу передачу поздравить нашу подругу Малкову Татьяну Васильевну с днем рождения, 15 июня. Уважаемый Геннадий Иванович и Сергей Николаевич, обращаемся к вам с большой просьбой. Поздравьте нашу мамочку Владимирову Александру Александровну из деревни Буланцы Аргаяшского района с Днем медицинского работника. В этом году у нее юбилей, и вот родственники и дети, и внуки из поселка Рощино просят поздравить. 2 июня нашей маме Нагих Раисе Сергеевне исполняется 80 лет. Мы, ее дети и внуки, очень просим вас поздравить ее с юбилеем. Лазарева Валентина Ильинична просит нас исполнить для жителей деревни Лебедевка и поселка Мирный песню Виктора Холина. Она пишет о добрых и отзывчивых людях, которые помогали ей, когда она заболела, и ухаживали за ней. Особенно благодарна она врачу Галине Анатольевне Гречиной, Федорову Владимиру, другу ее сына, и многим односельчанам, которые любили ее. Совет ветеранов ООО «Бакальское рудоуправление» просит вас поздравить нашего председателя Совета ветеранов Звездину Наталью Семеновну с днем рождения. Ей 22 июня исполняется 77 лет. Наталью Семеновну знает и уважает почти весь город. Она имеет очень много наград. Для нас, 14 членов Совета ветеранов, она как мама. Пишет вам Рудайцева Раиса Николаевна. Живем мы в городе Сим. У нас к вам просьба. Нашей маме 2 июня 76 лет. Пишет Елена Белик. Поздравьте, пожалуйста, моего отца в вашей программе. Пахомову Александру Ивановичу из поселка Бреды 18 июня исполняется 75 лет. И его с юбилеем поздравляет жена Лидия, дочери, зятья и внуки. Он играет на баяне, любит музыку и хорошие песни. Вот такая фотография. Наш человек. За рекой непогода, за рекою туманы, за холодным туманом тихо солнце встает. Только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои. Пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи. Разлетаются дети, это часто бывает, то на юг, то на запад, много дел да забот. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои. Пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи. Будет вечно работа, будут вечно проблемы, и дежурные фразы, и пустые слова. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Только мама не вечна, ты пойми это сразу,
Красильникова Валентина Петровна пишет нам из Магнитогорска. У меня 13 июня день рождения. Мне исполнится 65 лет. Вот Самарина Татьяна Владимировна просит поздравить любимую и родную Войнову Клавдию Петровну с юбилеем 85-летием, проживающей в поселке Рымнинский Брединского района. И от всех детей и внуков и правнуков сказать добрые слова. Живи, детей и внуков радуй, советы мудрые давай, тебя считаем просто кладом, и на земле с тобою рай. Очень хотелось поздравить нашу сестру Нину Ивановну Плаксину, урожденную Таланкину из Аргаиша с 80-летием. Хочется пожелать ей долголетия и здоровья. Ветеринарный врач Дубровина Раиса Александровна из поселка Увельский просит поздравить с 45-летием окончания Троицкого ветеринарного института своих однокурсников. Далее она пишет, что ранее писала нам письмо с просьбой поздравить родную сестру и доктора наук, профессора Юдина Михаила Федоровича, возглавляющего Троицкий аграрный университет. Приносим свои извинения, мы, видимо, не выполнили эту просьбу, ну и поздравляем вот этих юбиляров. Конечно, поздравляем. Михеева Валентина Александровна пишет нам, что ее муж Михеев Виктор Андреевич очень любил смотреть нашу передачу, всегда подпевал исполнителям. Ему многие песни были по душе, особенно нравилась песня «Одинокая ветка сирени». Очень прошу в память о нем исполнить эту песню. Слушаем. Исполняет ансамбль «Ветка сирени». Одинокая ветка сирени, у тебя на столе стояла. Это день твоего рождения. Мы с тобою вдвоем встречали. Плыл над городом запах сирени. Да чего ж ты была красива. Я твоим целовал колени. И судьбе говорил спасибо. Были мы тогда молодые, каждый день вечерами гуляли. И любовью своей наслаждаясь, возле речки цветы собирали. Плыл над городом запах сирени. Да чего ж ты была красива. Я твоим целовал колени. И судьбе говорил спасибо. Одинокая ветка сирени. Сколько лет пронеслось, но все же вспоминаем тот день весенний, тот, который нам всех дороже. Плыл над городом запах сирени. Да чего ж ты была красива.
Я Федюрина Антонина Андреевна из города Копейск. Мне 80 лет. Очень прошу поздравить моих подруг с днем рождения. Чемизовой Валентине Михайловне 22 июня исполняется 70 лет. Гнетковой Галине Павловне 1 июля будет 78 лет. Яковлевой Ирине Михайловне 13 июля 79 лет. И моей племяннице из Нижнего Тагила Кондрашовой Татьяне Юрьевне будет 64 года 16 июля. Из Курганской области от Каргопольцевой Надежды Владимировны. Ей 11 июня исполнился 61 год. Она также просит поздравить своих родных. Так, 12 июня день рождения у племянницы Ильиных Ольги и 30 июня у старшей сестры Альбины Владимировны. А вот эта открытка пришла к нам от нашей постоянной любительницы передачи Малышевой Людмилы Александровны со станции Полетаева-1, где она просит поздравить Малышеву Александру Владимировну, которой 10 июня исполнилось 26 лет. Мокин Петр Трофимович просит поздравить жену Раису Михайловну с юбилеем, с 75-летием и приводит стихи Расула Гамзатова. «Я знаю эти руки много лет. Я уставал, они не уставали». Это как будто про мою Раису Михайловну. А вот это письмо с телефонного звонка было записано. Сегодня, 17 июня, исполняется 66 лет Волокитиной Людмиле Степановне из города Златоуст. И мы, ведущие, вся бригада ОТВ «Искры камина» в гостях у Митрофанова, конечно же, присоединяемся и поздравляем вас с днем рождения. Написала нам из поселка Лебедевка Уйского района Шабардина Валентина Ивановна. Я хочу высказать в письме свою признательность и уважение в адрес вашей передачи. Вам лично и всем исполнителям песен. Далее на 2 страницах вот такого мелкого почерка она выражает свой восторг Наталье Реневой. И просит, прямо перечисляет какие-то произведения, которые она пела, и как она их поет. Нет возможности, к сожалению, прочитать полностью это письмо, и она хочет услышать еще концертный номер в исполнении Натальи Реневой. С удовольствием. После ветреной зимы, после вьюги, я взяла тебя взаймы у подруги я тебя одолжила, и головушку твою закружила, обещала, что верну непременно, но со мной произошла перемена. Одолжила твою голову скружила, и вернуть тебя вложилась, но со мной беда случилась, я сама в тебя влюбилась, я влюбилась и забыла, что тебя я одолжила. Я взяла тебя взаймы на неделю, а 7 дней давным-давно пролетели. Раньше, помню, я долги возвращала, а с тобой забыла, что обещала. А с тобой забыла я все на свете. Как вернуть теперь тебя, кто ответит? Одолжила твою голову скружила,
Дорогие друзья, мы хотим попрощаться с вами. Мы, конечно, будем ждать новых сообщений, новых писем, новых контактов. Пишите, адрес у нас очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина».